Здравствуйте, мои дорогие ребята! Сегодня мы с вами сделаем магнит на холодильник. Мы в данном случае будем делать с помощью шпажек декорировать. Но есть возможность декорировать еще разными вариантами. Сейчас я вам покажу. Я декорировать буду шпажками, потому что это сейчас у меня самый доступный материал, и его осталось еще. Я взяла, смотрите, обычный магнит прямо с холодильника. Вот у него магнитная доска. Вот у меня он такой вот кругленький, гладенький. Я буду делать его квадратным, потому что квадрат самый оптимальный вариант, и это быстро и легко делается. Я нарезала, я посмотрела, видите, он совпадает с тем, что шпажки будут больше, чем сам магнит. И это нам закроет и просто создаст основу для последующего декора. Я нарезала все шпажки одинаковой длины. Все 10 сантиметров. Для того, чтобы нам их ровно сюда приклеить, я нашла середину. То есть я померила ширину нашего круга. Вы можете взять прямоугольный, вам будет так даже легче. Чтобы нам найти середину, нам нужно взять самую широкую часть, промерить ее, провести линию. Тогда мы поймем, где у нас середина нашего магнита. Мы берем шпажки 10 сантиметров. И чтобы нам середину сделать ровно к середине, не сбиться с нашего пути, мы вымеряем 5 сантиметров. Правильно? Напополам будет 5 сантиметров. Мы так держим рукой наши шпажки. Вот у нас 5 сантиметров. И проводим вот так вот одну линию по всем шпажкам. Нам этих точек будет вполне достаточно для того, чтобы приклеить ровно середину шпажки к середине магнита. Затем мы будем это с вами, все это будем сейчас приклеивать. Вот я вам хотела показать несколько вариантов декорирования. Вот мы не делали мужской вариант. Мужской вариант мы можем сделать из вот таких маленьких машинок. Например, вот сделать несколько машин навстречу друг другу. Есть вот такие у нас штуки от киндер-сюрпризов, которых очень много в вашем доме, наверняка. И вам их девать некуда. Тогда у нас есть хорошие идеи. Вот они у меня все разные. Прикрепить, приклеить такие замечательные фигурки, создать из них композицию и наклеить их. Если у вас они там, например, в наборе, вообще будет очень здорово, замечательно. Вот у меня все разные, и вот я могу все разные приклеить сюда. А можно, например, вот так брать вот таких веселых, оставить серьезных, поставить мотоцикл, вот такую машинку. И вот у нас уже получилась целая воинственная композиция. Вот таким образом мы будем с вами это делать, декорировать. Но это уже будет у нас на поверхности магнита. Сейчас мы приклеиваем шпажки, создаем основу для нашей композиции. Продолжаем работать. Ребят, итак, мы приклеили наши шпажки. Сделаю вам, обращаю ваше внимание, что когда вы приклеите последнюю шпажку, здесь остается очень мало места, где она может приклеиться. Поэтому нужно на предпоследней шпажке сделать полоску клея для того, чтобы последняя шпажка могла приклеиться к предыдущей. Еще такой вопрос. Я вам показала сейчас варианты для мальчиков, а еще есть варианты для девочек. То есть, если, например, вы не хотите этот вариант со шпажками, то можно, я вам просто для примера, то можно, например, если у вас есть бусинки, бисер, можно будет сделать такую улитку. То есть вы приклеиваете к середине бусину и начинаете ее накручивать вокруг себя. И все это делается с помощью клея, иначе это все раскрутится. Вот, еще вам что хотела сказать. Есть еще у нас вот такой вариант. Например, вот такие вот у меня есть пенопластовые яблочки. Такие большие бусинки. То есть вы можете бусинки приклеить, можете яблочки приклеить. Вот яблочки у нас тоже вот хорошо будут смотреться на таком варианте. Будет очень красиво, красочно на двери. Можете бусинками украсить краешки. Можете, если у вас есть отдельные бусинки, я вот просто не нашла, у меня где-то есть
прозрачные, или стразы, или пайетки даже те же. Вы можете приклеить яблочки. Почему 2 яблочка? 2 – это символ богатства. Если у вас 2 красных яблочка, это будет привлекать богатство в ваш дом. Поэтому не надо думать, что почему 2, не 3, не 5. Вы можете еще приклеить бусинки, стразики, и у вас получится такая красивая композиция, будто яблочки в росе. Тоже будет шикарно. Вот у меня еще вот такая вот есть звезда. Можно вот сделать. Вот просто будет вот такой морской вариант. Тоже будет неплохо смотреться. Так, ну и сегодня мы будем клеить вариант для мальчиков. Да? Да. Сегодня я с помощником. Будем делать вот такой красивый вариант. Бегемотик с машинками. Итак, продолжаем нашу работу. Давай еще вам хотела сказать. Вот если у вас вот этот шпагат, он тонкий, а если у вас есть красивая декоративная веревочка, или, например, из шпагат связать косичку, либо крючком, то можно также сделать улитку по кругу на магните. Как у вас интересно вам будет. Так, нет, у нас вот это лишнее. Давай вот так приклеивай, давай. Давай. Вот, у нас будут красивые машинки Да. на нашем холодильнике. Продолжаем. Вот у нас машинка. Так, мы нанесли клей на колеса, потому что самая выпуклая часть — это колеса. Вот у нас здесь самый главный помощник. Это я, Вадик. Вот, и он вот предложил такой вариант сделать. Так, теперь мы будем приклеивать мотоцикл. Да. Так, давай сейчас нанесем на него клей. Да. И вот так его сюда приклеим. А давай. Смотрим, какие самые выпуклые части у нашего мотоцикла. Вот так на колесах. Так, вот мы. Это у нас будет вот эта часть руля, бак. И вот здесь будут... А можно на колесах? Колеса у нас будут ездить. Так. Здесь к дереву хорошо держится горячий клей на дереве, поэтому много клея не потребуется, чтобы это все залить. Главное, чтобы это у вас прилипло. Когда у вас это все прилипло, у вас получается вот такой вариант. Смотри, как вот красиво. все, наш магнит готов. Показываем нашим ребятам. Вот такая картина у нас получилась. Да, классная. Классная, да. А можно еще вот такую маленькую, да? Давай. Ну-ка, сейчас посмотрим. Подожди, сейчас мы ее тут... Надо нам делать? Да. Сюда? Или вот такую спортивную лучше поставить? Лучше спортивную. Вот. Это не будет слишком много? Не будет. Нет? Нет. А то, может, мы переборщили с тобой? Ну-ка, давай-ка посмотрим. Мне кажется, вот такая лучше будет, да? Да. А давай приклеим. Давай ее приклеим. Так. Самые выпуклые части — это у нас колесики получаются. Вот видите, я вам показываю. Маленькие. Маленькие колесики. Они крутятся, поэтому клей надо наносить поперек. Нанесли. И подержим немного. А потом... Вот готов наш магнит. Вот такой будет замечательный. Да. Желаю вам успехов в работе. Жду ваших работ.